Ребят, короче, всем привет. Короче, это игра Метель. Сейчас он дверь открою я отмычкой. Нужно выбираться отсюда. Согласен, братуха, что нужно выбираться. Так, что тут есть? Вот это мне нафиг сейчас не нужно. Вот это не знаю, что. Вот тут кирку собрать надо вроде. Календарь. Что за рычаг тут? А, там начало током бить. Прикольно. Попробую не задело. Меня задело. Всем пока. И подписывайтесь на канал.